Во-первых, на Иссык-Куле нет ни одного нормально функционирующего очистного завода. Все они не работают в том режиме, что мы можем считать, что сбрасываемые воды, они уже соответствуют хотя бы минимальным экологическим требованиям. Ну вот в этой зоне наиболее освоенной северного побережья, эти очистные сооружения, хотя и закольцованы, но работают они в режиме насосных станций. То есть они эту всю дрянь перекачивают с одной места в другое, только и всего. И единственная очистка происходит, это естественное выпадение твердых осадков. И все. Все остальное, что растворено, оно закольцовано, то есть это, вот, положим, собираются эти сточные воды от различных предприятий, в том числе от предприятий там, рекреационных, да, и перекачиваются. Ну, положим, они перекачиваются и выливаются на поверхность, ближайшие горизонты грунтовых вод, без всякой очистки. Они просто сбрасываются это на территории долины. А потом они все дренируются в озеро. Вот и вся любовь. Часть испаряется, часть дренируется. Вот. То есть непосредственно в озеро труд не выводится, да? На стоматологу все равно? Нет, непосредственно в озеро тоже там выводятся трубы от целого ряда, там, положим, санатории и все прочее, домов отдыха. Они тогда выводятся, положим, за зону, где непосредственно купаются эти отдыхающие, и это практически без очистки все это уходит. Вот. На уровне челполноты загрязнение по многим, так сказать, показателям превышает 8-кратное превышение от предельно допустимой концентрации. Это в пляжной зоне, где люди купаются. Если они купаются приблизительно в тех же самых ну, по моче, по мерку, они купаются в разбавленной моче. Но это, вообще-то говоря, так, между нами, девочками говоря, не так страшно, потому что, ну как, есть даже вечерний, таким образом пьют даже, вот, пьют, дай им Бог здоровья. Это не самый страшный ингредиент, но вот все эти предприятия, они используют, так сказать, опять же, из санитарно-гигиенических соображений, они используют огромное количество моющих средств. Вот эти вот порошки различного рода. ПАВ. Поверхностно-активные вещества. Вот эти все поверхностно-активные вещества, они попадают в воду без всякой очистки. То есть они, вот эти очистные сооружения совершенно не приспособлены для того, чтобы это все снижать хотя бы в каком-то виде. Это все попадает. А в чем опасность от этого ПАВа? Ну что это поверхностно-активные вещества? Это как раз те, которые страшно активны на различного рода поверхностях, в том числе значит, на клеточных, ну, все обменные процессы находятся на поверхности клеток, различных там тел и так далее, и так далее. Вот это все со страшной силой нарушается. Что вот, непосредственно касается значит, вот, рекреационного использования Иссык-Куля, то это представляет очень большую угрозу. Почему? Там два момента. Один момент то, что нарушается поверхностный газовый обмен самого Иссык-Куля, вот эта поверхность покрывает. 1 килограмм вот этих поверхностно-активных веществ делает непригодным для жизни 1 миллион литров воды. Вот. Ну, можете себе представить масштабы ущерба, да, с точки зрения значит, вот, оздоровительной иссык-кульская вода
обладает исключительными свойствами. То есть в мире больше нет таких водоемов вот с такой целебной водой. Она действительно целебна по уникальному составу вот всех этих ингредиентов. И вот это вот как раз целебное свойство резко нарушается, потому что целебность как раз в результате поверхностного контакта наших тел вот, с вот этой вот жидкостью, с вискульской водой. И тут вмешивается этот пап, который вот находится между этими всеми вещами. Вот. Плюс высокая степень ультрафиолетовой инсоляции. При этом ультрафиолетовая инсоляция на сикуле обладает особой жесткостью по очень многим причинам. И даже в тени она там значительно выше, чем в аналогичных условиях там, в других местах. Потому что очень высокий уровень, и ультрафиолет он активен и в рассеянном свете, то есть в отраженном свете и так далее. И это вот одно из, так сказать, неприятных последствий, это провоцирование различного рода кожных заболеваний. То есть человек вместо оздоровления может получить целый круг проблем, связанных вот с этим, с использованием поверхностно активных веществ вот в этой зоне, которая туда все и уходят. Возвращаемся к облепихе. Значит, облепиха, вот это, ну будем говорить, хрустальная зона, вот она является как раз очистным сооружением, которое в тысячекратном, намного тысяч раз более продуктивно с точки зрения очистки. И по качеству очистки, и по количественным показателям, чем все вместе взятые очистные сооружения, которые там действуют. Болото вообще, вот, возвращаемся к вопросу о болоте. Болото в природе играет прежде всего роль очистных сооружений. То есть в болотах складируется не только вот эта вот связанная органика и углерод и так далее, но болото одновременно является все такими очистными сооружениями, где проходит масса процессов, которые нейтрализуют, связывают, складируют и захоранивают это большинство значит, вредных веществ, которые поступают в эти болота. Потом дальше, после болота, уже идет достаточно чистая вода. То есть это мощные очистные естественные сооружения, которые были созданы в природе. И вот эта вот узкая полоса болота до сих пор играла достаточно хорошую защитную роль для Иссык-Кульской воды в целом. То есть вот эти все загрязнения, которые поступали из котловины, они там перерабатывались, частично осаждались, частично и так далее, и так далее. И вот они, значит, уходили в подземным стоком после этой очистки вот, в озеро. Теперь, почему вообще вот эти болота образовались? Почему они, естественно, не дренировались в Иссык-Куль сами по себе? Потому что здесь происходит выклинивание вот этих вот грунтовых вод из-за подпора Иссык-Кульской воды. Вот Иссык-Кульская вода подпирает и выдавливает их на поверхность. Вот выдавливает на поверхность, получается полоса вот этих вот болот. Вот. То есть, ну, природа как бы создала такое инженерное сооружение, просто лучше не придумаешь. Вот. И вот это инженерное сооружение вот, в хрущевские времена из-за, так сказать, освоения там целинных и залежных земель, значит, решили там все эти, большая часть территорий, вышедших из-под болот на Иссык-Куле, они практически никакой особенной прибавки урожая не дали. Часть из них были потом заброшены, потому что это пылевыдные и малопродуктивные. Болото вообще, в принципе, малопродуктивное. Значит, угодье, если оно перестает быть болотом. Болото становится очень продуктивным, только когда оно само по себе болото. Только его пытаются превратить в поле, это, так сказать, малопродуктивная вещь. Вот. И
вот это вот нанесло очень большой ущерб, первый ущерб. И еще до этого большой ущерб был нанесен во время войны. Во время войны значительная часть населения заготавливала дрова и материал для изгороди именно в этих огнепечниках. Вот. Здесь Джаганак шел на ограждение полей, там, участков и так далее. Вот после войны они почти полностью восстановились, а вот сейчас стали добивать вот эти различного рода санаторно-курортные предприятия, которые захватывают участки побережья. В свое время мы, еще в советское время, рекомендовали внедрение для Иссык-Куля принципа единства береговой зоны. То есть все вот эти береговые образования, они должны были быть, во-первых, не поделены, они должны, так сказать, иметь общее достояние. Вообще-то говоря, и сейчас вот это деление, это нарушение Конституции. Вот, потому что это как бы само озеро, значит, по Конституции это общее достояние народа, да? Вот, оно все поделено, ты во многих местах вообще к нему не подойдешь, вот. А если и подойдешь, то ты подойдешь к какому-то одному участку, там дальше все будет нарушено. Но это как бы дело десятое. А самое главное то, что они, расширяя пляжную зону, уничтожают вот эти вот заросли, болота в первую очередь и так далее. Вот. Санитарных здесь никаких соображений нет, потому что на Иссык-Куле исторически сложилось так, нет кровососов практически. Сейчас начали проявляться кровососы, это куликс-пипинцы, которые здесь в городе тоже насаждают. Это, так сказать, в основном из-за местах размножения, это в основном подвалы, технические там сооружения, где есть застойная вода, так или иначе. Вот. То есть это чисто антропоген. То есть в этих болотах они не размножаются. В этих болотах размножаются тиндипедиды. Тиндипедиды растительноядные комары, они совершенно не приносят никакого ущерба для человека с точки зрения комфорта его. Вот. То есть вот такую замечательную систему начинает разрешать. И по мере уничтожения вот этих тиндипедид, связанных с ними, то есть они, тиндипедиды, находятся в основании вот этих пищевых пирамид. Эти пищевые пирамиды все разрушаются. И куликс, и вот, поскольку тиндипедид пока что еще больше, чем куликс-пипинс, то куликс-пипинс всегда задавлен по численности, потому что те, которые едят тиндипедиды, за счет них размножаются, они попутно съедают этих, да, и тем самым они очень эффективно регулируют численность. Вот. Если бы, положим, не сокращали численность тиндипедид, то тогда куликсу не было бы вообще никаких шансов там размножаться. Вот. Ну это как бы так, внешняя сторона. Значит, самая основная вещь – это то, что теперь практически все эти стоки, все поверхностные загрязнения, подземные загрязнения, они без всякого, значит, без всякой очистки, все теперь попадают в Иссык-Куль. И вот это представляет действительно серьезную угрозу для состояния Иссык-Куля, потому что вот особенно вот в пляжной зоне. И даже то, что Иссык-Куль биосферная территория, это никак не помогает регулировать, да? То есть, в том виде, в каком эта биосферная территория существует, это жульничество и вред только для природы. То есть это никакие правовые рамки. Это тоже по-настоящему, по своему смыслу, это не биосферная территория. Совершенно. Это чисто. То есть у нас ошибки были сделаны, да, когда-то процедировали, но если аферу можно называть ошибкой, да? Ошибкой? Это же
И, кстати, этот вопрос неоднократно поднимался, мной в частности, и перед самыми разными, так сказать, людьми, организациями, проектами и так далее. И все совершенно без всякого движения, без всякого, так сказать. Ну вот, например, эти несчастные японцы там обретаются. Вот. Они сначала согласились, как бы модельный проект сделать, пилотный. Вот. А потом, значит, все переиграли и предложили мне руководить там проектом по созданию искусственных кустарников, древесно-кустарниковых насаждений вдоль этого берега силами каких-то там значит, этих аграрных объединений, там, ассоциации фермеров или еще какой-то ерунды. И я им сказал, что это полное запрещение моей идеи, потому что это не вопрос озеленения. Да, потому что... А это вопрос восстановления болот. Вот. Но до них не доходит. Ну и до точки не доходит. Между прочим, а вообще болото нужно восстанавливать? Естественно. Ну, опять же, все зависит просто от конкретных условий. Если там значит, сохранились еще рядом эти участки заросли, перестанем выкорчевывать, перекапывать вот здесь, это разрушать, они восстановятся сами. Это очень быстро все происходит. А получается, если южный берег, да, там пансионатов не так много, там есть еще две полосы. Да, но по южному берегу этой такой очистной зоны нет, практически нет. Да. Там нету этой проблемы. Там, собственно говоря, ну там только в восточной части еще есть такие ограниченные участки. Вот. И пока этой проблемы нет. Но там, где есть, нужно как-то от этих чемпионатов привлекать интерес местного населения, если это интересует их как вырубка, да, там, допустим, не знаю, создавать какие-то зоны, там, добавочного окружения, еще что-то. Ну, там можно вообще как-то их двигать. Ну, тут то же самое. Слабость, некомпетентность и недобросовестность властей, потому что все законы есть, которые, так сказать, защищают кустарниковые заросли, есть, но они просто не выполняются. Это вопрос выполнения. Если бы эти вот эти законы соблюдались, просто элементарные законы соблюдались, тогда бы этой проблемы просто нет. Но еще ее надо дополнить запретом на осушение. Это однозначно. На Иссык-Куле все болота должны приветствоваться. Сколько бы их там не было. Видите, вот механизм вот этого фильтрационного, он практически по всему периметру озера одинаков? Или вот именно как раз северная часть, там вот эти процессы выклинивания вод? То есть вот про южный я не совсем понял. То есть там проблемы это нет, потому что... Это не по всей зоне, а там, где есть достаточно выраженные пригорные равнины. Там это все и происходит. А по южному берегу преобладает в основном, так сказать, как бы достаточно расчлененный рельеф. И там идет дренирование все в эти реки, которые все это выносят непосредственно в озеро. Там реками, да? То есть там нет зоны поглощения прибрежной, этой, не прибрежной, а выходящих из этого гор источников, нет зоны поглощения и, соответственно, нет зоны такой выклинивания. Есть там участки на самой восточной части и на самой западной части.